проехал уже 100 километров. Будем делать вторую замену масла. Сливается масло через вот этот вот болт. Болт на 17. Можно слить еще через левый, там вот фильтр сеточка, но его я пока не трогаю. Пробег всего 10 километров, масло это родное, которое было там. Но тут как бы все в блесках, поэтому лучше поменяйте сразу масло. Вот масло на пробеге 100 километров. Блески все по-прежнему присутствуют, но их, конечно, меньше. Я заливаю 800 грамм. И это как бы полный щуп.